Здравствуйте! В очередной раз напоминаю, что мы пытаемся рассматривать вопросы самого различного направления, но связанные прежде всего с музыкальным творчеством, музыкантами и околомузыкальными вещами. Сегодня речь пойдет об удивительнейшем персонаже рок-сцены, поразительном человеке, которого уже нет, к сожалению, с нами, но тем не менее память его жива. Речь идет о Кэптоне Бифхарте, капитан Бычье Сердце. Вот такой вот у нас сегодня в ролике гость. Это человек из той породы, которых называют творцами, лишенными определенного коммерческого интереса. Почему это происходит, попытаемся сейчас с вами разобраться. Начнем с того, что капитан Бычье Сердце, Кэптон Бифхарт, это, естественно, псевдоним Дона Ван Влита. Он рожденный как Дон Глен Влит. 15 января родился он 1941 года в Калифорнии. Родители были, отец точно голландского происхождения, поэтому юный Дон очень увлекался художниками и художествами и полюблял голландских мастеров и добавил к своему голландскому происхождению естественную приставку, как в Голландии практикуют, ван. И стал он Дон Ван Влит. А уж как стал Бычьим Сердцем, так это вообще ходячий анекдот. Об этом великолепно написал его друг по школе, нами уже рассматриваемый в ролике Фрэнк Заппа. Тоже еще один удивительнейший персонаж. Так вот, Фрэнк Заппа пишет в своей автобиографической книге, что капитан Бычье Сердце, этот псевдоним юному Дону, пришел в голову, когда он слышал изречение своего любимого дяди, который перед своими девушками любил оголять свой член, отросток, как он говорил, и даже когда ходил в туалет, отливал, приговаривал: «Ох, какой у меня прекрасный, прямо как бычье сердце». И вот это вот бычье сердце в голове засели, и так, а что, очень звучно. Если не знать эту историю, так вообще классно. Так вот, капитан Бычье Сердце с юных лет был отличен от других детей. Говорить он начал в 3,5 года, упорно молчал, но зато в 2 года начал свистеть. Да так свистел, что мог отсвистать там, наверное, чуть ли не любую мелодию. Свистун. Помимо этого, очень руки были склонны к различным художествам, малеваниям, лепке и всему остальному. Дорисовался он до того, что участвовал даже в шоу на телевидении юных талантов, потому что паренек был действительно талантлив художеством, но запел он чуть позже. Повезло и то, что он учился в одной школе с Фрэнком Заппой. То есть это еще были два, помимо того, что увлеченных человека своеобразных, и такие редчайшие люди собрались в одном месте и в одной школе. Это удивительная вещь и совпадение. Кстати, наверное, сыграло определенную решающую роль. Потихонечку они себе музицировали, проводили время, как все американские подростки, слушали музыку. Единственное, что музыку слушали они отличную от того, что слушало основное белокожее население Америки. Они слушали черных блюзменов, Хаулина Вульфа, Мадди Уотерса, и же с ними несчислимое количество блюза переслушивали. Хотя Ван Влит, когда стал постарше, утверждал, что он не слушал музыки особо, на самом деле это не так. У него богатейший опыт прослушивания, богатейший набор музыкальных приемов, которые он услышал, и эта его склонность к блюзу в дальнейшем вылилась в том, что он, в общем-то, вокруг блюза и плясал. Но люди это определенного пошиба, они должны во всем отличаться. И вот когда он попытался
подписать контракт хоть с какой-нибудь более-менее уважаемой фирмой грамзаписи, его везде просто-напросто отшивали. Ну что это такое? Пришел, например, сидит босс. Он спрашивает, кто ты? Отвечает, капитан Бычье Сердце. Ну как на тебя посмотрит уважаемый человек, даже в годы психоделии? Ну не особо. И вот его побуцали по фирмам грамзаписи, пока небольшая фирмочка, где был руководителем человек по фамилии Кресноу, видать бывший Краснов, называется она Будда Рекордс, подписала Кэптона Бифхарта, и в 1967 году вышел альбом Safe as Milk. Это его дебют, 1967 год. Этот альбом своего рода положил начало удивительной, странной музыкальной карьере Кэптона Бифхарта. На этом альбоме он уже освидетельствовал свое предпочтение нетрадиционному подходу к музыкальному творчеству. Подключили довольно интересных людей в запись. Например, известный, уже потом стал очень сильно известный Рай Кудер. Да-да, это тот самый гитарист, который прекрасно играет и акустику. Так вот, записали они этот альбом. И по поводу записи ходит множество легенд до сих пор. Самое распространенное это о том, что Кэптон Бифхарт так ревел в студийный микрофон, что его напрочь разорвал, поломал. Поэтому, в общем-то, вот такие вот у него байки всю жизнь его сопровождали. Помимо этого, творчество было очень оригинальным. Публика, особенно такого склана неформально восприняла альбом на ура. И Ван Влит, он же капитан Бычье Сердце, несмотря ни на всю относительную, скажем так, коммерческую удачу, был готов к новым свершениям. Свершения эти подтолкнул, конечно, Фрэнк Заппа. Он предложил капитану, а давай запишем что-нибудь такое, чтобы просто-напросто разорвало головы у людей и было непонятно всем вокруг. И вот так вот родился, я вам скажу, один из самых странных альбомов в рок-музыке. Он называется Trout Mask Replica. Вышел он в 1969 году под продюсированием Фрэнка Заппы. Я вам скажу, что если вас заинтересует капитан Бычье Сердце, ни в коем случае не начинайте знакомиться с его творчеством с этого альбома. Потому что, честно вам говорю, реакция большинства людей, это самое мягкое слово, извините, дерьмо. Потому что там много песен, очень много, продолжительностью 2-3 минуты, сделаны совершенно в атональной форме. Грубо говоря, это непосвященному уху кажется какофонией сплошной. Послушайте ради эксперимента, вот мне интересно, сколько выдержите. Но всех, кто продирается сквозь первые 6 песен, говорят о том, что слушать можно, а когда прослушивают раз 5, 6, 7, то уже в этот альбом влюбляются. Например, очень нами уважаемый британский диджей, крупнейшая фигура в шоу-бизнесе Джон Пил, утверждал, что этот альбом единственная вещь, созданная в рок-музыке, которая может называться высоким искусством. Она сопоставима с лучшими творениями Стравинского и же с ними, так называемого музыкального авангардизма в лучших его проявлениях. Я честно признаюсь, мы же с вами всегда откровенны, что этот альбом я могу слушать очень-очень избирательно и иногда, потому что у меня до сих пор возникают те же ассоциации. Но наша задача стоит заинтересовать и, по крайней мере, определить вопрос, а вы уж сами выбирайте, подойдет вам такой авангардизм или нет. Может быть, вы посредством этого альбома доберетесь до фри-джаза, тоже очень атональной музыки, которую, кстати, полюблял Кэптон Бифхарт.
например, того же Орнета Колмана, Джона Колтрейна, это выдающиеся фри-джазисты. Поэтому, кто его знает. Интересно еще то, что альбом этот писался 8 месяцев, а написал его Кэптон Бифхард за 8,5 часов. Вы сможете спросить, а как писался 8 месяцев, если скудный бюджет, все было очень и очень плохо, как сейчас говорят. А все было просто. Тут он проявил свой авторитарный характер. Он загнал музыкантов на окраину Лос-Анджелеса, в какую-то, будем говорить, чуть ли не хибару, закрыл их, посадил на очень скудный паек. Люди говорят, очевидцы говорят, находились в состоянии чуть ли не голодных обмороков. И вот пинками заставлял их писать, тренировать эту музыку. И почему многие критики это понимают, когда слушают Trout Mask Replica, говорят о том, что этот альбом это настоящий музыкальный продуманный хаос. А поверьте мне на слово, что сыграть продуманный хаос намного сложнее, чем песни группа «Комбинация», к примеру. Есть у меня один меломан, Алдырь, старый меломан уже, который удивляет меня своим подходом. Он слушает группу «Генератор» Ван де Графа, крутейшая группа с Питер Хэмиллом прогрессивного рока, и второй у него кумир группа «Комбинация». Что я вспомнил? Вот это размах, вот это эклектика. Капитану «Бычье сердце» и не снилось. Но вы понимаете, это из той еще серии, что повлияла на множество рок-музыкантов эта пластинка. До сих пор ее влияние подчеркивают все, которые мало-мальски что-то творят на рок-сцене. Это говорили и Sonic Youth, и Nirvana, и Peel, и Siouxsie and the Banshees даже. Все вот эти люди, они подчеркивали, что на них повлиял Кэптон Бифхард. Фактически целые направления. Пост-роки это все вот. Английские группы, так называемого брит-попа, тоже всегда подчеркивали влияние. Но для того, чтобы вам действительно насладиться им, я рекомендую послушать альбом, который так и называется Кэптон Бифхард и Фрэнк Заппа «Bongo Fury». Яростный Фьюри 1975 года. Там есть одна из моих любимейших песен, которая называется «The Muffin Man». Ее переводят как «Человек-оладышек» или «Булочник», но там настолько скабрезный, вульгарный, классный текст, что даже очень смешно. Это в стиле Кэптона Бифхарда и Фрэнка Заппы, два друга. Поэтому и там еще гениальнейшая игра, подчеркну, Фрэнка Заппы на гитаре, почему он и входит во все списки лучших гитаристов до сих пор. Вот такой вот вам Muffin Man. В 1982 году Кэптон Бифхард отошел от музыки. Он еще прекрасный художник. Он выставляется на аукционах, выставлялся, его работы продаваемы, котируемы. И его творчество представлено в интернете, можно его посмотреть. Поэтому вы уж сами оцените, насколько он мощен художник, как композитор, певец, исполнитель. Кстати, на Bongo Fury, это концертный альбом, Фрэнк Заппа в конце объявляет, перечисляя состав, говорит Кэптон Бифхард, сопрано, сакс and madness, безумие. Вот на этом безумии мне хочется и закончить. Единственное, скажу, что умер Кэптон Бифхард 17 декабря 2010 года, он долго болел, но тем не менее он пережил достаточно своего друга. Давайте его помнить, слушать и понимать, что музыка сплошна, вернее, в музыке полно разных странностей. И самое яркое проявление это он. Спасибо за просмотр, всего вам хорошего.